Эфир телеканала «Якутия-24» продолжает детские новости. В студии Бутенко Дарья. И Владимир Михайлов. Здравствуйте. Хотелось бы начать выпуск с темы, которую сейчас очень часто обсуждают. Вот мы все пользуемся телефонами. А ты, Володя, знаешь, что нельзя разговаривать с незнакомцами? Уверен, потому что по телефону могут обмануть и не только нас, детей, но и взрослых. А почему ты спросила, Даша? А я сейчас объясню. 11-летний ребенок позвонил в полицию и спас своих родителей от мошенников. Совсем недавно в дежурную часть отдела полиции по Хангаланскому улусу позвонил ребенок и сообщил, что его родители разговаривали с кем-то по телефону и оформили кредит, а после отправили незнакомцу целых 350 тысяч рублей. Полицейский сразу же приехал по адресу и провел беседу с потерпевшими. Вот так 11-летний мальчик спас своих родителей от огромного долга. Ежегодно в октябре в мире празднуют Международный день белой трости, символа незрячего человека. Так в Якутске стартовал традиционный месячник «Белая трость». В центре Всероссийского общества слепых состоялся день открытых дверей. Там прошла выставка изделий, созданных незрячими. В течение месяца пройдут медосмотры и разные соревнования, настольный теннис, а также русские шашки, интеллектуальные и спортивные игры. А итоги всех мероприятий проведут 13 ноября. Слабовидящим и особенно незрячим тяжело даются повседневные дела и заботы. Для того, чтобы преодолеть ограничения своего здоровья, им помогают самые разные специалисты и просто добрые люди. Так Роман Михайлович устраивает спортивные и настольные игры, адаптированные для незрячих людей. Расскажите, есть ли какие-нибудь трудности у слабовидящих и незрячих при проведении активных игр? Да, в любом случае люди сталкиваются с какими-то трудностями. Допустим, вот при игре в голбол поле большое и нужно какое-то ориентирование. У нас, конечно, есть тактильные какие-то разметки, но в любом случае человеку сложно сразу привыкнуть. И при каких-то тренировках человек начинает нормально ориентироваться. Также, допустим, вот при настольном теннисе для слабовидящих людей и незрячих в любом случае там нужна реакция, и человек, как говорится, со временем все равно всему этому учится и привыкает. Поэтому уже главное привыкнуть, а уже потом это все, как говорится, будет все хорошо и нормально. Да, помогать другим – это очень хорошее дело. Даша, а кем ты хочешь стать, когда ты вырастешь? Я пока не определилась, но я считаю, что будущая профессия должна быть по душе и нести пользу. Я с тобой согласен. Вот, например, врачи. Якутской республиканской клинической больнице посвятили в профессию 30 молодых специалистов. Они стали медсестрами, акушерами и врачами. Сыромятникова Милада побывала на празднике и расскажет подробнее, как это было. 30 молодых специалистов стали врачами и медсестрами в перинатальном центре. В торжественной обстановке они произнесли клятву врача. Врачом решил стать, потому что у меня вся семья медиков. Общий стаж династии более 500 лет. Учился здесь, в СУФУ. Я очень рад стать специалистом ИРКБ. В обязанности реаниматолога входит также анестезия, введение в наркоз, обеспечение спокойствия, покоя пациента во время операции. На этом важном для молодых врачей событии присутствовали преподаватели, родные и близкие, которые поддерживали и давали советы начинающим специалистам. Я решила стать врачом, потому что я всегда с детства была в медицинской сфере, так как моя мама медсестра, и я с детства мечтала быть врачом. Нравится лечить людей, видеть их радостные и благодарные лица, когда ты человеку помог, и ему стало лучше. Так как я поступила в ординатуру СВФУ, и я проходила свою практику именно на базе ЯРКБ, эндокринологического диспансера. Я уже знаю этот коллектив и так осталась здесь работать. С появлением новых врачей система здравоохранения Якутии продолжает укреплять свои позиции. Именно такие мероприятия показывают, что профессия врача становится все более востребованной. Милада Сыромятникова, Иван Сорокаумов, Якутск. Но прежде чем стать специалистом своего дела, нужно много учиться. А как известно, что наша учеба начинается тогда, когда мы совсем еще малыши, с детского садика. 45 лет. Детский сад номер 88 в городе Якутске принимает из года в год малышат.
В этом году они впервые участвуют в программе поддержки местных инициатив. Подробнее расскажет Никита Павлов. Детский сад «Академия детства» был открыт в 1979 году по решению Якутского научного центра и долгое время был ведомственным. Садик посещали дети сотрудников центра. В 2019 году был передан в собственность города по распоряжению Дмитрия Медведева. Если в том году функционировало лишь 4 группы, то с прошлого года работают все 12 групп. В нашем детском саду также действует ряд таких больших проектов. Это как взаимодействие с Национальным художественным музеем. Они приходят, делают у нас какие-то выставки для наших детишек. И также мы обязательно, все наши дети посещают Национальный художественный музей. Также у нас есть проект по экологии очень большой, который называется «Розовая чайка и ее друзья». Дошкольное учреждение динамично развивается. Сейчас его посещают 356 детей. Они дополнительно занимаются танцами, шахматами и музыкой, а также изучают ботанику и иностранные языки. В этом детском садике проходят разные кружки. Например, китайский язык. И сейчас мы узнаем у ребят, какие слова на китайском они знают. Мама, ухани. Это значит что? Мама, я тебя люблю. Хорошо. А ты? Он хау. Это значит? У меня очень хорошо. Вот. Также хорошо, что дети сейчас изучают китайский. В моем детстве такого не было. За 45 лет изменения в детском саду были только в лучшую сторону. В этом году родительский комитет совместно с коллективом решили благоустроить детскую площадку и участвовать в программе поддержки местных инициатив. Нам очень хочется, чтобы у детей была современная детская площадка, горки, домики, качели, карусели, мягкие бафы с оградкой, да. Вообще инициатива идет, конечно же, от родителей, и мы очень рады, что нас услышали и поддержали. Воспитанники активно готовятся к юбилею учреждения, готовят музыкальные номера. А в программе поддержки местных инициатив коллектив и родители надеются успешно защитить проект детской площадки и выиграть. Никита Павлов, Георгий Григорьев, Якутск. Якутский кванториум наградил лучшие работы детей. В честь своего дня рождения детский технопарк подвел итоги конкурса проектов. Впервые кванториум был открыт 17 октября 2017 года во Дворце детства. Там дети учатся по 11 направлениям, в том числе изучают строение космических аппаратов, авиапромышленность, работают с космическими снимками и изучают аэрофотосъемку. Сегодня очень значимый день. Детскому кванториуму исполняется 7 лет. Здесь учатся порядку 1500 детей, и каждый из них показывает свои инженерные разработки. Например, мобильный тактильный музей. Здесь показано 3 мира. Каждый ученик кванториума выбирает самостоятельное направление, которое желает изучать. Также учащиеся находят там новых друзей и среди единомышленников, создают уникальные проекты. У нас прошел конкурс внутри кванториума воспитанников, да, в честь дня рождения кванториума. Наши ребята работали в основном на компьютере, рисовали на графическом планшете, на программе Sketchbook. Да? Ну, это как по теме было на тему будущее кванториума. Ну, как будет выглядеть в будущем наш кванториум, да? Кстати, в кванториуме можно научиться делать настоящих роботов. Там работают кружки по робототехнике. Ребята могут выбрать любое направление, которое им по душе, и стать настоящими инженерами. Как раз в Музее «Россия. Моя история» состоялся отборочный тур таких проектов. Большие битвы маленьких роботов посмотрел и наш коллега Дамир Сыромятников. Давайте посмотрим. Перед началом поединка роботы устанавливаются на противоположных углах ринга. Главная цель участников – опрокинуть машину своего оппонента. Если не получается определить победителя поединка, им объявляется робот с меньшей массой потерянных деталей. Всего общий призовой фонд в битве роботов составляет 70 000 рублей. Сегодня на соревнованиях собралось 18 машин, каждая из которых имеет различные характеристики, такие как защита и атака. Все машины собраны исключительно из пластика и модулей контроля. Судьи будут расценивать по 3 критериям: маневренность, эффективность атак и дизайн самой машины. В соревновании «Битва роботов» собрались дети с городских школ. Мероприятия проводят, чтобы развить интерес к технике у детей. У нас трудности
трудностей было много, были различные. Допустим, с креплением некоторых деталей и тому подобное. С подключением проводов в труднодоступные места. И вот. Можете сказать, как работает ваш робот? Наш робот работает сразу от двух модулей, да. Один отвечает за атаку, а один за движение. Данный турнир проходит в рамках форума инженерных решений «Горизонт». Организаторы подчеркнули, что в дальнейшем данный конкурс планируется проводить ежегодно, вплоть до регионального этапа. Мы проводим его с целью популяризации профессии инженеров и IoT-технологий. С малых лет я этим занимался, заинтересовался, нашел себя, так сказать, прошел профориентацию. И думаю, что сегодня для школьников тоже будет такой интересный экспириенс. По итогам турнира были определены победители. Так, первое место и 30 тысяч рублей получил ученик 13-й школы с роботом Т-1000. Второе место – команда «Кванториум», получив 20 тысяч. Третье – дети Дома научной коллаборации СВФУ с призовыми в 10 тысяч рублей. Дамир Сыромятников, Семен Семенов, Якутск. Это были пока все новости. Желаем телезрителям хорошего настроения. Мы будем ждать новых встреч в эфире.